начинается всегда так. Она начинается вот в наших кулуарах, так сказать. Она начинается так. Тетки, готовы? Да! Давайте. Тетки, быстрее, больше теток сюда. Брат, правда? Разбила пушистая вишня под окном. Выйду в поле чистое, платье голубое. Где-то песня слышится в роще за рекой. Позарится конюх наш Феодот. И хотя он пьяница, лысый и рябой. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. И еще раз. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. А еще мечтается о счастье, о большом. Может, повстречается местный агроном. И хотя он старенький, но тоже холостой. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. Его родимого мужа берегла. Всех своих подруженик нафиг прогнала. Пусть сидит, любуется только мной одной. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. И еще раз. Ой, как замуж. Агроном не встретился, не идет Федот. Догрызу все семечки и пойду домой. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. Ой, как замуж хочется, ой-ой-ой. Ой, как замуж. Ой, красиво как. Даже не ожидали. Никогда. Значит, из серии антилюбовная лирика. Полстаканчика. Больше не налью. Раздумья перед сном. Ну, пойдем. Допустим, встану рано. Быстро сделаю зарядку, а потом залезу в ванну. На штанах разглажу складку. Элегантный, умный, скромный. Бодро двинусь на работу. На душе возникнет томно ощущение чего-то, что мне счастье предвещает. Но внезапно и так странно повстречаю вдруг тебя. Нет, не встану завтра рано. Встану завтра лучше поздно. Кое-как глаза продравший, выйду из дому серьезный, не умытый, не жравший, весь помятый и небритый. На работу опоздаю с ощущением разбитым, что вся жизнь теперь такая. Опустив уныло плечи, поплетусь обратно грозно, глянь. А ты идешь навстречу. Нет, не встану завтра поздно.
тоже. Вообще вставать не буду. И не поздно, и не рано, как последний паскуда я с любимого дивана. Пусть все знают, что я болен. Или думают, что помер. Я собой вполне доволен, что такой устроил номер. Фигу, встречи не дождешься. Но, коль я вставать не стану, ты ж ко мне домой прибрешь. Нет уж, лучше встану рано. Трагический. Ох, мужьям моим на свете жить недолго на чертане. Первый помер на рассвете от сердечного страдания. Подскользнулся он на паркете, муж второй, голубчик Ваня, и скончался. Ну а третий угорел, намывшись в бане. Утонул четвертый в бочке, пятый пил. Сначала мало, а потом дошел до точки. Вот тебя я повстречала. Скушай, миленькие грибочки, я сама их собирал. И платок, цыганка, чтобы карты развернуть. Да про жизнь мою жестянку мне наври чего-нибудь. Может, завтра с позаранку предстоит мне дальний путь. Дом казенный, или пьянка, или красотки дивный грудь. И цыганка разбросала черви, пики, буби, крести на расстеленном платке. И, конечно, нагадала. Чири мне на мягком месте, типун на языке. Такой стих. Эй, тут не отравится. У нас это... Такой есть литературный критик белорецкий. Он, ну так он, критик-любитель. В основном вся его критика заключается в том, что он говорит, там на небе развернулись тучи, и на вас сошло гениально. Но вот почему гениально, ты вот ты пишешь только одну строчку, там пристает ко всем, ходит. Надо постоянно писать, гениально писать, гениально и так далее. Вот ему посвящен такую вещь. Называется «Великая». Решил однажды я, пора. Я засыпаю в спальне, и прямо с самого утра проснусь я гениально. Пускай будильник тикает, но с завтрашнего дня прекрасная, великая родится из меня. Не стану времени терять над строчкой банальной. Стихи я буду сочинять отныне гениально. Пусть на меня не шикают соседи, родня. Я понял, что великая сидит внутри меня. К стихам придумай мотив. На клавишах рояльных его спою, его сыграю, восхитив маэстров гениальных. С восторженными криками колени преклоня, признает, что великое есть только у меня. Романс получится такой, что голосом печальным его спою, все скажут: ой, как это гениально. Аплодисменты дикие литаврами звенят. Такое вот великое поет внутри меня. А я под музыку сюжет придумал моментально и тут же свой автопортрет рисую гениальный. На нем цветными бликами куда-то вдаль маня засветится великое, как солнце, из меня. Такая уж судьба моя. Понятно изначально, что все, за что б не взялся я, исполню гениально. Пусть плачут, горе мыкая, завистники, кляня свою судьбу, великое вселилось лишь в меня. Но это завтра. А пока заснул вполне нормально, и сны плывут, как облака, отнюдь не гениально. Часы над ухом тикают, сползает простыня, готовится великое родиться из меня. Я
утром встал, надел штаны и конфиденциально пошел туда, где все равны, тупой и гениальный. И вот сижу, хихикаю, но это все фигня. Я чувствую, великое поперло из меня. Сейчас я тоже найду. Нет, песня довольно старая, да? Но там никакой логики нет, поэтому я все время ее забываю. Называется песня про СГУ. А, нет, СГУ. СГУ, кстати, СГУ. СГУ это другая, СГУ, да? СГУ еще СГУ. Ай. Тоже СГУ. Колыбельную. Бай-бай. Первую колыбель. Запись пошла. Бай-бай. Бай-бай, которая. Не плачь, моя милая крошка, и глазки закрой поскорей. Прижми к себе крепче игрушки, чтоб не было ночи страшней. Забудь, что есть в мире немножко ужасных и страшных вещей. Пусть ни во сне не кричи, бай-бай, постельку свою не мочи, бай-бай-бай, и песню слушай мою. Я ей не пугаю, бай-бай, я предупреждаю, бай-бай. Баюшки, баюшки. Нас потом ОМОН не заберет здесь? И... Не помни, что есть бабьёшка, забудь, что ворует детей. Набросив на бошки сетёшки и жарит им ручки и ножки. Добавь немножко картошки, и нет ничего ей милей. Усни во сне и ключи, бай-бай, постельку свою и ночи, бай-бай, и песенку слушай мою. Я ведь не пугаю, бай-бай! Я предупреждаю, Митяй! Не, ну а чё хор-то не вступает? Ну, знаете же... Я боюсь перекричать, у меня близкий микрофон. Да ты в сторону кричи. Хорошо. Ух, подставь. Не лезь под кровать, проживает там страшный и злой вурдалак. Детишек он шею кусает и... Кровь он из них выпивает. И кровь он из них выпивает. И в муках они помирают. И в этом он видит, видит весь маг. Усни во сне не кричи, бай-бай, постельку свою не мочи, бай-бай, песню слушай мою. Я ведь не пугаю, бай-бай, я предупреждаю, бай-бай. А это мы только начали. Луна убежала за тучку, вылазь из комода скорей. Там спряталась целая кучка вонючих и мерзких чертей. У них волосатые ручки и много железных когтей. Усни во сне и кричи, бай-бай, и песенку слушай мою. Я ведь не пугаю, бай-бай, я предупреждаю, бай-бай. Не прыгай, мой маленький котик, терпи до утра ведь в горшке. Сидит, открывая свой ротик, лягушка с прыщом на башке. Она отгрызает животик и ниже, и с ним убегает к реке. Усни во сне и кричи, бай-бай, постель свою не мочи, бай-бай-бай, и песенку слушай мою. Я ведь не пугаю, бай-бай, я предупреждаю, бай-бай. Закутайся ты в одеяло, ведь скоро 12 часов. И самое время настало, когда из щелей и углов полезет нечистая сила, и все мертвецы из гробов. Усни во сне, кричи, бай-бай, постельку свою не мочи, бай-бай-бай, песню слушай мою. Я ведь не пугаю, бай-бай, я предупреждаю. Прижми к себе крепче игрушки, усни, пускай поскорей.
приснится яга и лягушки, и черти дяди Кощей. Не плачь, моя милая крошка, и глазки закрой поскорей. Усни во сне, не кричи, бай-бай, постель свою не мочи, бай-бай-бай, и песенку слушай мою. Я не пугаю, бай-бай, я предупреждаю, бай-бай. Вот если бы я умел играть...